Какой продукт должен быть в холодильнике у каждой мамы? Этот продукт помогает не болеть, так как в нем содержится тимохинон. Он защищает организм от вирусов и воспалений, поддерживает микрофлору кишечника, а ведь именно там живет 70% иммунитета. Мягко нормализует гормональный фон и позволяет легче пережить стресс, усталость и перепады настроения. Работает как натуральный антиоксидант, улучшает состояние кожи, укрепляет волосы и ногти. И этот продукт – сыродавленное масло черного тмина.